Салют, дневник Прохана здесь. Я сижу у кострика. Сегодня 12-3 сентября. Вот он, старый добрый. Горит, старается, радует электромагнитными волнами. Вот, грех с костром вот так вот не сделать, не посидеть. И природка снова здесь. Есть сиги, есть водица, есть пятна. Так что можно посидеть здесь. Телефон я тоже зарядил. Можно снабдить себя и музеечкой, ништяк. И слава людям. Сегодня 12-3 сентября. День прощания. День, когда горят труды людей. Сзади у меня икона Николая Чудотворца. Вот я на нее смотрю, вы не видите, но она дарит непоправимое влияние, несет она вообще на все эти события. Так что и вот тут новая баба депутат. Вот, смотрите, новая баба, ну такая более-менее новая баба депутат. Так что на самом деле у меня много этой бабы. Хотите, кто хотите? Кто? Я уже, блядь, да, думаю, каких-то подписчиков. Но на самом деле все это для себя, так что я еще вот пожигаю бабу просто. Это человек как гейки, подписчики. Гори, баба, гори. Какой-то обряд, знаешь, такой чисто политический обряд. Фига, она реально не сдается. Не сдается, вон она как красиво улетает. Сейчас нормально, дожди идут, ничего не загорится. Я не долбоеб, прослежу за ситуацией. И Кастрич здесь. Как Каста тоже, как Каста здесь. И вон там Влади бегает по лесу. Ёбнулся совсем уже. Говорит, мечты эти, создавай мечты, блядь. Там эти миллионы шансов, все дела. Миллионы шансов. Михаилов Шацев тоже тут миллионы, короче, бля, лес глючный. Лес явно глючный. Дневник Прохана и 12-3 сентября.